Здравствуйте, друзья мои! С вами Светлана. По просьбе моих зрителей я хочу показать вам, как я делаю ингаляцию с чесноком от кашля. Для этого нам понадобится 6-7 зубчиков чеснока, чесночница, чтобы раздавить чеснок, 300 миллилитров воды и чайник или кофейник. У меня вот такой уже старенький, но очень удобный. Очень удобно в нем делать ингаляцию. Чеснок я сейчас измельчу, добавлю водичку и все отправлю в кофейник. Чесночок я измельчила. Для чего я это делаю? Чтобы чеснок все свои эфирные масла отдал водичке. Поэтому его нужно измельчить как можно мельче. И сейчас я эту смесь, водичку с чесноком, проварю примерно 2 минутки. Затем покажу дальше, что я буду делать. Чесночок мой проварился 2 минутки. Я выключаю газ и в горячую смесь водички с чесноком добавляю чайную ложку пищевой соды. Началась реакция, забурлила наша сода. Сейчас мы закрываем чайник. Горлышко сейчас я обработаю и покажу дальше. Друзья мои, я взяла 2 ватных диска, резиночку, вот так вот закрутила горлышко от кофейника. И сейчас мой муж будет делать ингаляцию. Ну, конечно, я вам показывать не буду. Все и так понятно. Тянем водичку на себя, но только так, чтобы не обжечься. Примерно где-то минут 5-7 нужно дышать этой водичкой целебной, и вам станет легче. Вот я себе делала ингаляцию, сейчас муж уже делает 5-й раз. Я думаю, еще сегодня-завтра, и этого будет вполне достаточно. Буду очень рада, если кому-то мой рецепт пригодится. Он действительно очень эффективный, облегчает кашель и отходит прекрасно мокрота. Всем крепкого здоровья. Будьте здоровы. До свидания. А это наш домашний лекарь, наша красавица Мила. Мы когда болели с мужем, она вообще от нас не отходила. То на мужа ложится на грудь, то ко мне. И так вот она нас лечила, наша красоточка, наша умница. Она нам здорово помогала, конечно, лечиться. Что ты хочешь? Пойдем, я тебя буду кормить. Мила, милашка, красотка наша, как хорошо тебе живется. С одной кровати на другую. Лапки помыла, покушала. Мила, Мила. Ты моя красота, ты моя красота. Такая хорошая наша Милочка. Такая ты у нас красавица. Вот так. Гостей ждем, чистоту наводишь. Ах ты моя красотка. Такая красивая кошка. А что это у нас с глазиком? Надо глазики тебе промыть. Вот такая наша Мила, чистюля, белоснежка наша. Милочка, ты у нас белоснежка. Ай, красотка, Мила. Мила. Очень любим нашу кошку. Она у нас живет уже 13 лет. Вот такая она взрослая, красивая. И очень-очень домашняя. Мы когда летом уезжаем на огород, берем иногда ее с собой, но она от нас не отходит ни на шаг. Такая прям ручная. Ой, чистюля, ну же вымылась вся.
вся чистая, вся ухоженная. Милочка, Мила, не хочет позировать наша Мила. Вот такая красотка, Мила. Ну все, чистенькая ты уже, чистая. Скажи, разбудили меня. Вот теперь буду мыться, наводить красоту. Скажи, я же девочка, люблю красоту, люблю быть чистой и ухоженной. Пока-пока, Мила. Пока-пока-пока-пока-пока-пока-пока-пока-пока, моя хорошая.